WhatsApp. Здрасте, братан, как дела? Нормально, потихоньку. Тебя как? У меня все хорошо. Хорошо разговариваешь на русском. Спасибо. Учил долго? Да, 3 года. Нормально еще. Хорошо. Ну, для 3 лет нормально разговариваешь, уверен. Спасибо. Ну, как типа с грамматикой и все остальное у тебя. Как я думаю о грамматике? Да, вот в русском языке, что ты думаешь о грамматике? Для меня это не сложнее, потому что я изучал латинский язык, и это работает как русский для грамматика. И вот. Но глаголе это сложно. Вот смотри, я чистый русский, я с рождения разговариваю на русском языке. Я ненавижу грамматику в русском языке, вот это писанина и все остальное, это сложно. Я тебе понимаю, но я совет тебе не изучать латинский потом. Это пиздец. Мы, понимаешь, я в школе с 1 по 11 класс, сука, учу этот русский. Я разговариваю на этом языке, я его, сука, учу. Ну зачем? О боже мой. Но французская грамматика тоже сложнее. Ну, наверное, не знаю. Да. И сколько тебе лет? 18, школу я закончил уже. У тебя есть ЕГЭ, нет? Я уже сдал, я уже в университете учусь. Окей. И что изучаешь? Я экономист, экономику изучаю. Экономист. Братан, я занимаюсь трейдингом. Нормально. Конечно. Сколько тебе лет? Мне 24 года. Ну, нормально. Ты в каком городе живешь? В каком городе я живу рядом с Парижем? Рядом с Парижем, понял. Ну, я из Санкт-Петербурга, если слышал. Питер. Я слышал, что много людей предпочитают Питер, чем Москва. Москва, да, Москва, она переполнена очень сильно. Питер, он спокойный какой-то более. Да, спокойно, и в Москве дорогой тоже, я слышал. В Москве дорого очень, да. И в Париже тоже. Ну, конечно, столица. Я не был в России, это моя мечта посетить много городов там. В России классно. В России тут свой вайп есть. Да, хотел бы посетить Дагестан тоже. Дагестан опасно посещать, к слову. И потом я знаю много мест, как Камчатка, Байкал озеро, Алтай, горы, и вот Дагестан. Да, тут очень много красивого. Я в Париже был. Ты был в Париже? Что думаешь? Да. Очень много арабов. Да, согласен. И в Марселе это хуже. Да, мне, не знаю, я ждал от Франции что-то романтики, вот этой всей красоты. Я увидел очень много, арабов, иммигрантов и всего остального, и увидел грязь на улице. То есть такое, в общем, красиво, прикольно. Да, и когда я начал изучать русский язык, я встретил русского друга, который жил в России 8 лет, и он научил меня русский язык, плохие слова и так далее. Что-нибудь очень полезное. Знаешь Мельстрой? Настрой, да, знаю. Я тоже знаю, я видел много видео в Инстаграме и очень люблю. И Настрой это, трэш-стример просто. Но он очень богатый. Я не знаю. Очень богат. Чел сидит, казино крутит, ему, деньги платят за это. Мечта, я тоже так хочу. Но я очень люблю, как сказать, люди любят использовать моменты Мельстрой, как, например, что за бизнес или... Да. Яблоки на зеленое, виноград, сливы там. Это все знаем. Это ТикТок, это мемы наши любимые. Да, но я знаю, что он делает тоже плохие дела, к сожалению, но... Он трэш-стример, ему по-другому никак. Знаешь, я здесь, чтобы практиковать русский и португальский. И у меня канал на YouTube, это про языки. Могу говорить на русском и португальском. И сейчас я снимаю, я спрашиваю тебе, если я могу публиковать видео на YouTube, или если ты против, я удалю видео, и ничего страшного. Не, все можешь публиковать, конечно. Я могу публиковать? Да. Ладно, не буду тебя больше беспокоить, наверное. Пойду дальше. Я тоже не знаю, что сказать. Все, так что удачи тебе дальше. Спасибо большое, желаю тебе успеха тоже с изучением экономии. Спасибо большое, тебе тоже. Всего самого наилучшего. Желаю тебе хорошего вечера. Тебе тоже. Пока. Пока. Надеюсь, что кофе очень хорошо. Ты говоришь по-русски? Tu parles russe, vraiment?
Oui, je parle russe. Comment se fait-il que tu le parles? Tu es russe toi-même? Я сам изучал. А, и почему ты изучал русский? Потому что это интересная страна. Я предпочитаю холод, чем жару. И люблю чай. И Я наоборот, я предпочитаю жару, чем холод. T'es français? Non, je suis russe. Ah, j'apprenais français parce que, ouais, à mon avis, c'est la langue la plus belle dans le monde. Да, я согласен. Но это очень круто. Молодец. Потому что я думаю, что французский более сложный, чем русский язык. Non, c'est pas le cas. En russe, il y a beaucoup de... Comment on dit ça? Cas? Да, Cas de nom? конечно. Des cas, oui. Cas de nom. En français, il y en a pas. En français, il y a deux genres. En russe, on a trois genres. Notre système de conjugaison, tu le connais bien, mais elle est Oui. hyper complexe. Ouais. Ouais. Il y a beaucoup de temps en français. En russe, c'est plus les verbes. On a certains qui se ressemblent beaucoup. Ils utilisent des cas différents. Enfin, Мгм. Но ты очень хорошо говоришь. ты очень Да, хорошо говоришь. Я думаю, что у тебя уровень C1 или что-нибудь, но мне кажется, B2, на мой B2. взгляд. Да, я тоже думаю, что... Я думаю, у меня уровень русского языка B2 тоже. Мгм. Я удивлен, как ты хорошо знаешь спряжение глаголов, потому что это, возможно, самое сложное в русском. Да, я согласен. И сейчас я продолжаю изучать русский язык с искусственным интеллектом. М. Bien joué. Merci beaucoup. И как ты изучал французский? Je l'apprenais sur l'internet, et je regardais des vidéos sur YouTube, etc. Oui. Et il y a beaucoup de sites qui m'aidaient. Очень круто. Ouais. Молодец. Ah, tu sais que il y a une chaîne sur YouTube d'une fille française Hmm? qui a déménagé en Russie et elle raconte en français sur la Russie. Peut-être. Je la connais, oui. Je crois que c'est Gabriel normalement. Ouais, exact. Donc tu regardes la même chaîne. C'est surtout les recommandations en fait. Ouais. Surtout Peut-être. ça. Et, Je me demandais s'il y a une autre fille comme ça, non? non. Côté Amérique, je connais Sacha. Ouais. Je Mais sais pas. Anna Paul Ruskaya et Amerikanska. Mais je me souviens pas d'elle. Ou peut-être tu n'as peut-être pas vu après, ça peut arriver, je pense. Ouais. Mais moi, j'adorais bien les vieilles vidéos de Gabrielle. Elle était vraiment chouette. Et elle découvrait beaucoup d'aspects culturels de Russie. Maintenant, elle fait plus de vidéos fréquemment, si je comprends bien. Mais tu habites dans quelle ville? Я живу недалеко от Парижа. Я живу в Hmm. деревне сейчас. Ouais, c'est chouette. Franchement, j'avais pas beaucoup de temps pour passer en France provinciale. Oui, j'étais à Paris 3 fois peut-être. Ты был в Париж три раза? Oui. Я никогда не был в России. Я очень хочу. Ah. Moi, maintenant c'est plus difficile, malheureusement, mais même maintenant c'est possible. Да. И чтобы приехать в Россию, во Францию сейчас, тебе нужно лететь в Турцию и потом лететь в Москву. Да. Это страна. В Турцию или, может быть, в Армению или в Арабские Эмираты, не знаю. Да. И ты... Я уверен, что ты не русский, но может быть казах или... Нет? Oui, je suis pas russe ethnique, bien sûr. Non, je suis... je ne sais pas si tu connais, je suis kalmouk. Я Kalmouk. знаю Калмук, да. Это les groupes ethniques en Russie. Ouais, c'est Je une connais. petite groupe ethnique dans le sud-ouest. Mais pas beaucoup de monde le connaît. Même beaucoup de Russes ne le connaissent pas. Ne le connaissent pas. C'est la première fois que je rencontre un Kalmouk, du coup. Ah, Mais par contre, j'ai parlé avec beaucoup de Tatars, des Kabards, des Bashkirs, des Tchouvaches, des Lezgins,
Lesdin, oui. Après, j'ai entendu parler de... j'ai parlé avec des Balkarski Dievouchki, même des Yakoutes. J'ai parlé avec beaucoup de groupes différents. C'est super c'est cool. chouette. Hein. Même moi, à mon avis, je parlais pas à une audience si diverse. C'est divers, oui. Ouais. C'est divers, désolé. Mais pourtant, en France, on n'a pas de groupe ethnique, mais par contre, on a aussi différentes langues comme le breton ou l'alsacien. Ouais, c'est chouette. Mais si tu publies cette vidéo, je te prie de couper de couper le moment où Ok, bah je couperai du coup. Oui, si ça te va bien. Ça marche. Il faut que j'aille, peut-être. Tiens, moi aussi, je vais y aller parce que Ouais. j'ai beaucoup de travail aussi de mon côté. En tout cas, c'est super cool de t'avoir parlé. Ouais. Je te souhaite un excellent week-end. Moi aussi, je te souhaite un excellent week-end. Et puis de toute façon, on sait sur télé, on a Telegram, donc voilà. Bon ben, Bon, je bonne te souhaite chance. un bon week-end et bonne chance. Hein, écoute. Ouais. Ciao. Salut, ciao.